І всім привіт, народ! З вами я, Люцифер, і ми продовжуємо грати в ігри мого дитинства. І зараз в нас на черзі чесно признаюся, мій улюбленець. Це та гра, до якої я відчуваю по справжньому ніжні відчуття і спогади. Це Spider-Man 2. Ооо. Чесно, це була одна з перших ігор подібного а, жанру, яку я грав, тобто з подібними механіками. Це була перша супергеройка, взагалі, типу, яку я грав. І я чесно згадую це ті часи, коли я малий, я такий ахвинював з того, що тут можна літати на павутині, що тут можна повзати постійно. Я був просто. Охреневший туди. Привет, человек-паук. В форме, как всегда. Да, Ладно, да, привет. Сейчас мы освежим в памяти основы, чтобы убедиться, что ты не потерял навыки от звездной болезни. Uh -huh, Без uh -huh. обид. испытание. проверим, врага. как ты раскачиваешься на паутине. Видишь паутину в воздухе. Проще okay. просто. Классно получилось, правда? Да. Прекрасно. Какой полет! Ага, прикинь. Видишь эту стрелку над головой? На стрелку еще похоже. Да, да, стрелка. Стрелка? Точно да, ствол? Вот эту, сверху. Ага. Угу. Давай, раскачивайся. И шо, из кики мней Ладно, тарзан, пора спускаться. Щелкни правой кнопкой мыши, чтобы спрыгнуть. Давай. Пауки ведь ползают по стенам, да? да. Так давай ползать. Правая кнопка мыши, да. чтобы запрыгнуть на стену. Стрелки, чтобы ползти. Доберись до контрольной точки. такая штуковина странной формы. Не подлетит. И не волнуйся. Прекрасно. Теперь займемся окей. подтягиванием к стенам. Наведи ну, ну типа, блин, я тот подтянись Хоть дорогу пришел уже к Это совсем не сложно. Давай, удиви Господи, руки в 15 часов. Почему ж трохи меньше? М -м. Так, окей, ладно, не косяк. Твоя мамочка может тобой гордиться. Теперь давай опробуем двойной прыжок. Дважды щелкни правой кнопкой мыши. Двойным прыжком допрыгни до следующей контрольной точки. Вперед. Подтянись Easy. к той контрольной точке в опасной зоне. Приключения ждут. Ну, в каком-то смысле. Вот именно, что в каком смысле. Так. Не забывая о своем паучьем uh -huh. чутье. Это моя собственная охранная система. Когда прыгай. Проще простого. Да. Так. Чтобы атаковать, подойди поближе и щелкни левой кнопкой мыши. Бабах! Так, а вот и гости. Давай зададим жару. Это будет круто и весело. Начнем? Если хочешь ударить ногой в прыжке, О, нет, просто не щелкни правой кнопкой вблизи от противника. Да. Как можно познакомить его нос. Неплохо, неплохо, паучок. Ты уже умеешь раскачиваться, да, подтягиваться, да. ползти по стене и драться. Просто парень угу. на все руки. Дальше А я не помню. -что еще. Тут сдаете, да, можно. Насколько я помню, тут даже можно бегать по месту, собирать резные паучки. А, можно вздать, но... помню, меняты костюмы. Ну це не точно. Ну, блин, а... Я не знаю, як зараз воно буде. Але тоді в дитинстві це для мене була прям настільки офігенна гра, наскільки це взагалі було можливо. Типу тут стільки можливостей, стільки варіацій, стільки механіки. А... А... Что, сюда? Куда? Отдай. А, Не ожидал такой скорости от фургона. Интересно, какой у него двигатель? Хороший у него двигатель. Так, а... а чекай. А, все, я сгадал, да, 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 я сгадал, что это вот будет за миссия. приехали, ребята. Городская тюрьма. Угу, mm -hmm. да, все, я сгадал. На помощь! Слезоточивый газ в башне номер один! Высылайте подкрепление! У нас бунт! Да? Я иду на помощь. Бесплатно. Но ты даешь парень. Так, стоп, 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 стоп. Э! Опа. Так, минус. Так, там, по-моему, на всех. Куди ти? Так. Опа. Так, да, так. Ну, в принципі, що, да, да, все, згадую. Нічого, я думаю, зараз ми підловчимось. Я згадаю минуле. Е. Куда ты? Так, стоп, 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 не знаю. Так, что-то мне было покоцало, я, я что-то не понял. А где ты это стреляешь? Чуешь? Братан, а ты? все, бачу. Так. Отлично, еще бандиты. Гнездо у них тут, что ли? А ничего, что за тюрьма, блядь? Так. Так. Ага, все, выполнил задание, изи. У нас проблемы. Угу. Mm О! -hmm. Oh, понял. Да. Угу. Требуется... Там не только будет прыжок. Так... <laughs> Рино. So. Ага. Э, ты куда? Мы ж только начали. Чего? Почти в зоне действия. Угу. <связь> Блин, я вот это реально сгадаю, да. Подать энергию! Вы задержаны сотрудниками исправительного отдела штата Нью-Йорк. Не двигаться! Uh -huh. Надо поторопиться. Так, ну там типа вот Си сбежал, окей. Это тоже станет сдается одной из э, цих. Так, блин, там сверху э, життя цього. Рино, Так, тут типа, короче, звер... зверху. Зверху здоров'я Ріно. Знизу моє здоров'я, і, скоріше всього, його не буде видно. Ну, тут я в принципі нічого зробити не можу, бо проблема таких. Отаких От старих ігор в тому, що вони не широкоформатні, вони квадратні. Да все, я его мы завалил. Окей. Только меня. Да я его майже завалив, хлопцы, не переживайте. Все, вот тут буквально одна тычка лишилась. У меня. Давай, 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 давай. Так вот. Ну почему мы не можем жить дружно?

а да я хер. Бачу. Так, ты шо, адреналин? И... И с этим адреналином? А, тут даже так, да? Типа, э, окей, миссия завершена. Так, вот, как я и сказал, очки героя, экзотические пауки и беглецы. Окей. Ну. Миссия выполнена, в принципе. А дальше что? Здесь э, вильное плавание, да? Ну да. <laughs> так, добраться до центра места, окей. Так, это что? 嗯，哦好。т а Давай. Так, ага. Що, все? Що воно нам не На, що я це робив? Ой, не знаю. Так, а куда меня вообще треба? Где центр? А, все, бачу. М -м -м. Так, ладно. А, вон он як. То есть тут типа парахиднизоны. зоны. Питер, спасибо, что пропустил лекции, чтобы пойти со мной в банк. Не стоит благодарности, тетушка. Потом позанимаюсь. Я надеюсь, ты не слишком много прогуливаешь. Конечно, нет. Я не, да ты ушел. Не Простите, Мне нехорошо. Я сейчас. Конечно, милый. Я подожду здесь. Как? А чего ты мне не хорошо? Так, что шутишь, выходит у нас другая миссия. Питер, Питер. Октавиус. Восьмый них. Бля, эпично, эпично. Прежде всего, нужно найти тетушку Мэй. Они не могли увезти ее далеко. Надо проверить у кассы. Ну что, поговорим по-мужски, клоун! Хм. Не заставляй меня самого подходить. а Куда смотрит полиция? Совсем распустились. Думаю, мне не следовало говорить резкости. Спасибо за помощь, человек-паук. ни одного из охранников. У них есть ключи, с помощью которых ты сможешь попасть в хранилище. Ладно, як вичні люди. Це злоби, я, скину... зверну... я, Поехали... я... я Так, шо-то. Окей, як мені туди пробратися? А. Угу. Uh До Кока направляется в подвал, но он сломал дверь, когда входил. Есть да. еще один путь в подвал, но он непростой. Найди на втором этаже охранника, запертого в комнате охраны. Он тебе поможет. Mm -hmm. Возьми эту карточку и используй ее, чтобы попасть в комнату охраны. Оттуда ты сможешь открыть двери на втором этаже. Охранник а! на втором этаже. Понял. Так, стоп, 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 стоп. А наша... А нафига мы не сосбирали, кстати. Я что-то понятно не могу. Ага. Так, добро. Открыла. Это не лякай. Спасибо, человек-паук. Дверь заперта. Нужно найти охранника, у которого есть... Действительно... Угу. <свист> <свист> uh -huh. Так, на изичах забрался Так. Уф, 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 уф. Так, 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 так. Ничего. Да слыхи, блядь. А, во, нарежьте. Так, сюда и куда это Куда еще? Встань. Не мешай. Так, окей. Не нравится? Привыкай. Шот мне меня... Ой, господи, какие швы. Так, ну-ка, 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 а куда мне, блядь? Ну понятно, что сюда, а я к мне сюда попасть Так, ладно. Мне нравится! Привыкай! Угу. Mm -hmm. Так. Иииии... І... Нет, так, языцы пришл. пусто так все мы разделали довольно швырка просто и блин Ну я до сих пор не понимаю, что он мне дает? какие эти плюшки, или что? Почему типа, чего я маю его собирать? Зачем? На, на Начнем! Минус. <плес> угу. Спасибо, человек-паук. Хм. Ну, типа, господа, изичнее. Подоточкове. Так, э, тут что? Тут ничего. Тут что? Тут а, непонятно что. Так. И что надала мне? Бля, что за лабиринт? Не заставляй меня самого. Так. Ага. А вот теперь молись. человек-паук. Есть ли короткий путь в подвал? Ха. Найди лифт на первом этаже и спускайся на нем в подвал. Тебе нужна эта карточка, чтобы попасть в лифт. Ага, окей. Этому охраннику нужна моя помощь, а мне его. Окей, ладно. Похоже, бог сломал эту дверь, ее не сдвинуть с места. Так, здесь тут, да, вот лифт. Хм. Ну, так, по да, ну, давай, хм. так, поговорим, про мужский гоу. Лам, давай здесь так. Опа, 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 опа. Оця фігня означає, що десь тут має бути цей павук. Так, идти Ага, бачу. Чи нет, стоп. Нет. Не понял. А где uh -huh. Ну вот это ж не мая будет, здрасте. А чего ж рожки там высветлось мне? Иди сюда! Он а! Это -а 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 -а. не Павло был, это был заключенный, я понял. Что Далее можно лезть так, как я и лист. Так. нашем не сюда ну ну типа честно я даже не почувствовал спасибо человек паук док ок хранилище ценных металлов. У меня нет карточки, которая открывает его. Она у моего напарника, который в хранилище наличных. Найди карточку и попадешь туда. Ага, я понял. Найди то. Не заставляй меня самого подходить. Я тебя в порошок так, ну что-то по баблу, окей. Спасибо. Док Оп в другом хранилище с драгоценными металлами. Эта карточка пропустит тебя туда. Угу. Без питань. А как мне туда дойти? Так. Сюда, куда есть, куда? Сюда. Угу. Да ты вы? А сколько руки пришло, что на разве играл, и тут на ну, тебе. Зачем тебе бриллианты, док? Что бы ты на себя не нацепил, все равно станешь уродом. <laughs> да, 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 да. Ага, новый босс. Э -э, что? Доко, рост 6 футов, 1 дюйм. Вага 4... 245 фунтов. Настоящее имя Ото Октавиус. Род занять. Физик, ядрочек, З приступними наклонностями. Місце народження ще Ктаді, не... Нью-Йорк. Сімейне положення вдавець. образування, доктор наук, ядерна фізика, сила. Кожен маніпулятор може підняти 3 тонни, сильні сторони кользуються маніпулятором як пльотками або колючою зброєю. швиряє тяжелі предмети. Слабі сторони, психічно неуравновішений, може нести урон від електричної або хімічної атаки, якщо оглушений, и от физической атаки. Ага, Предупреждаю, понял. человек паук, не свой свой нос в мои дела. Эм. <laughs> Серьезно? Ух, ебу. Блять. Через одну. Так, что далее? Блять! Черт! Получил? Ага! Я не буду в кого готовый блядь, вот то. А ч в смысле? Драбу отсюда! А, все? Дамочка, да ладно! Ой, Ой, блин. Человек -паук. Придется оставить окон на потом. Нельзя отдать им тетушку Мэй. Угу, угу. Окей, хорошо, Добро. Добрый. Не залишим тетушку им на поте. Опять серые фургоны. Бог знает, как путешествовать со вкусом. Бедная тетушка Мэй. Надеюсь, с ней все в порядке. Да что и я? Так.

Да Стар молодой, я молодой. Спас меня за сегодняшний день. Зря я, наверное, так плохо о тебе думала. Ты не видел да. во время не капитора. Не волнуйся, мэм. Я уверен, с ним все в порядке. Да, да. Так. Угу. Так. Окей, миссию завершила. Так, теперь. Что теперь будет? Я думаю, в принципі. В принципі, на чем можно серію так-то і завершувати? А, все, максимальная высота, окей. Да? А де ж мені шукати цыпь? Ага, знову кос. Ладно, я думаю. Так. Ну, вроде як, якщо я не помиляюся, а я, скоріше всього, не помиляюся. В наступній серії ми будемо битися. Ну, типу, в наступній місії треба буде битися проти. Блять, а як його. Коротше, проти животного. Чуть не назвав його Борісом. Ну ні. Так от, ладно, ну буде наступна серія чи не буде, в принципі, вирішуєте ви. Ну, або якщо я таки наважусь і в мене буде настрій, буду записувати далі проходження людини Паука. Але основний котель це якраз таки ваші лайки, ваші коментарі, ваші підписки. Загалом, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, буду радий будь-якій вашій активності. З вами був Люцифер. Всіх люблю, всім папа! -па.